Так, сегодня, раз уж я приехал в гараж, решил обслужить нового малыша Suzuki. Сейчас поменяем маслице в редукторе, а масло в башке пока не приехало, мы пока ждем. И плюс там еще на сегодня у нас замена свечей. Вот, свечки приехали, съездим их заберем, приедем поставим. Чтобы было все свежее, а то, видимо, с 2008 года, может, ему, конечно, уделяли время, но... Не, выглядит нормально, как бы выглядит свеженьким, не ушатанным, но будем над ним работать.